Здравствуйте, друзья! Это Анапа. Сегодня 24 февраля 2017 года. Я нахожусь сейчас на Анапке. Наблюдаю водолаза, который что-то ищет непонятное. Вообще, что можно здесь искать в таком затененном, так скажем, от слова тина, затененном русле. Ну а здесь Анапка впадает в Черное море. Море сегодня зеленоватого оттенка. Погода сегодня хорошая, солнечная. Правда, сейчас появились тучки, а с утра тучек не было. Вообще было очень солнечно и ясно. Сейчас тучки так вот иногда набегают, но тем не менее все равно долгожданное солнце, которого в этом году было очень мало зимой. И сейчас я проеду по берегу к бревну. А знаменитое бревнышко, вот кто-то пытается пилить. И здесь вот кто-то срезали. Вот так выглядят дюны. Вот такой должен быть песок. Но это и то обычный песок, как мука. Не крупный. Крупный на Джимите. А этот как мука. Люди собирают ракушки. Сегодня много, кстати, людей на пляже.
так вот перегоняет пески с одного места на другое. Почему джементинские пляжи так ценятся и славятся песками? Потому что все несет туда. Вот так, друзья, сейчас выглядит велосипедная дорожка, будущее. К летнему сезону ее должны будут сделать. Вот, она будет двусторонняя и доходить до дельфинария. Вот так, в ту сторону, по Пионерскому проспекту до дельфинария от детского парка. На лодочной станции кормят детей. Можно сказать, тяжелые времена холодов они пережили. Не все, правда. Вот лежит падший лебедь. Может, это тот самый, которого мы видели. Вот еще. Вот, друзья, мы на этом нашу прогулку заканчиваем. Те, кто посмотрел видео до конца, попрошу вас поставить лайки. Те, кто зашел впервые на мой канал, призываю вас подписаться на мой канал, чтобы получать ссылки о новых видео. Ну и всего вам доброго, всего хорошего, удачного вам дня и до новых встреч!